Казайства украины казахской территориальной обороны спортсмены участники тренерских состав для проведения фестиваля боевых искусств казахская слава 2012 построены разрешите начать Хорошо. Мені сьогодні приємно те, що сьогодні чемпіонат України по казацькому двобою, е столиці України в цьому прекрасному залі. Федерація двобою була вже п'ятикратним чемпіоном світу, Європи. Я хотів би побажати вам достойних виступів, результатів і закласти фундамент такий на майбутнє, що ви стали. Першими номерами в сбитие. Верховный атаман Совета генеральной старшины Казачеств. Господь приветствует команды, присутствующие на нашем фестивале а именно автономную республику Крым, город Киев, город Севастополь, город Севастополь, Пустая, Министерская области, город Херсон, Луганскую область. Приветствуем тренерский и судейский состав. Дементьева, соревнования будет являться одним из началов отборочных соревнований для отбора спорных команды страны. Что касается этих мероприятий, которые говорят, они у нас сегодня проводятся, что это должно быть первым толчком для развития восточных единоборств и нашего украинского национального вида спорта казацкого Наш верховный атаман, несмотря на свою занятость, уделяет много внимания развитию именно казацкого завода и других видов единоборств. Уже в нашем в календаре на 2017 год запланировано несколько международных соревнований. Поэтому сегодня отберем сборную и на следующих украинских соревнования, соревнованиях будет заниматься сбором сборной команды страны, которая будет защищать честь Украины по казахскому пробою и другим на международных соревнованиях. соревнования продолжаются. Идет вторая часть. Судьи заняты рабочие места, а спортсмены к награждению приглашаются.